Всем привет! Сегодня ремонтируем колонки. В этих колонках было несколько причин. Одна из которых вот этот переменный резистор. Я уже поставил новый. Старый резистор вытерся очень сильно, показывал разные номиналы. Вот это был старый. Вот он так вытерся весь. Полностью в разборном виде. Двухканальный резистор. Правый канал у него работал еще нормально, а левый весь вытерся. Такой резистор, именно такой же, с пластиковой крутилкой, найти в магазинах вообще не было возможности. Именно вот так вот, чтобы он был. Везде идет металлическая и круглая с распилом. Вот. Такая металлическая. Ну, чтобы она ходила. Пришло решение сделать из него, из этого металлического, просто опилив его край. Вот так вот. Опилить одну часть, чтобы он был похож вот на это. Вот так вот. Чтобы это свободно не вставлялось. Следующая поломка в этих колонках была дальше в самом проводе и штекере. Провод порвался здесь, ну, как бы вытянулся, и контакта не было вообще. Это я еще не доделал. Ну, буду сейчас доделывать. Еще один был в штекере. Джеки. Это вот уже купленный. Чуть-чуть подпаян, чтобы проверить, как работает. Сейчас она работает. Вот. Только останется. Осталось запаять все как следует, полностью собрать. А именно в чем была причина, то что колонка одна, вот именно вот эта. Вот. Их две. Вот это работало нормально, постоянно. Это то сначала выключалось, вообще не работало. Это очень-очень тихо. Почему она выключалась? Потому что вот эти провода не контачили. Оборвались. Чуть провод сдвинешь, контакт есть. Все. Дальше. А главная причина, почему она уже тихо стала работать, это вот именно вот этот регулятор громкости. Потому что он вытерся полностью. Ну вот. Отдельно
таких не продают. Такого именно. С пластиковым тоже. Вот. Ну, теперь будем напаивать и закреплять термоусадку. Для изоляции проводов в местах припаивания я использую термоусадку. Это я уже нацепил. Вот она так вот она выглядит. Цельно. Это вот припаиваем. Кстати, провод. Далее мы стаскиваем ее на место припаивания проводов и поджигаем зажигалкой. Термоусадка от огня сжимается и уже никуда не денется. Главное не перегружать, иначе она может просто загорится, оплавится и загорится. Вот. Провод я уже спаял. И останется только подвинуть термоусадку на это место. На место спая. И с помощью зажигалки ее ужать. Ну вот. С помощью зажигалки термоусадку немного подогрел, и она села. Все. Теперь она даже никуда не сдвинется. Ну вот. Все три провода спаяли и заизолировали. Теперь останется их заизолировать полностью все три. Чтобы было как вот этот литой провод. Одна. В общем, из вырезки полностью, чтобы это все нормально работало, вырезать пришлось около 10 сантиметров, так как обрыва было несколько. Вот что и получилось. Теперь припаиваем джек. Не забываем на провод одеть изоляцию и корпус от джека. Все, джек я припаял. Черный провод джека идет на самую длинную ножку. Это вот это. Ниже. И же его закреплять. Вот. Дальше. А каналы идут левый и правый на эту и эту. В принципе, там без разницы какому подсоединить. Теперь надеваем изоляцию и сам корпус. Вот. Собрал весь полностью джек. Теперь останется только проверить работу. Ну все, колонки отремонтировал, проверяю. Включаю музыку. Ну все, теперь работает. Дойдем итог. Неисправность в проводе — это редкая проблема. У кого, допустим, они стоят стационарно и провод постоянно вставлен в компьютере,
то это проблем практически вообще не будет. У меня этот провод постоянно вставлялся в смартфон, поэтому постоянно подвижный был. Вот. Дальше. Насчет регулятора громкости, ну это распространенная причина. Так как прибавление и уменьшение звука это делается довольно часто. Ну вот основные причины, допустим, проверить колонки. Если они подключены к компьютеру, допустим, проверить на самом компьютере, звук выключен или нет, чтобы исключить вероятность того, что случилось что-то именно в самом компьютере, просто подключить их к другому устройству. Если они будут работать, значит уже надо искать причину компьютера. Если они не работают, вот это устройство, то причина уже сразу в колонках. Уже их надо проверять. Ну и все. Удачного ремонта. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.